Знаете, у меня дома есть тараканы. И когда я вечером захожу в ванную, включаю свет, я вижу тараканы. И, возможно, разные ситуации. Бывает, он успевает убежать. И тогда, ну, вы знаете, это известная градация тараканов, да, большие, средние, маленькие. Маленькие, они еще не определили жизни и бегают беспорядочно. А... А большие они уже мудрые, они знают короткий путь под ванной. И он успевает убежать, и тогда я ему говорю, окей, чувак, сегодня ты спас. Но иди в свой штаб и передай всем, что в следующий раз я не буду включать свет. Я просто одену самые большие ботинки. Забегу в ванну и начну беспорядочно топать. Это будет черный день для всего вашего народа. Геноцид тараканов. И бывает, он не, успевает убежать. Ну, знаете, он прячется, маскируется, как будто его не видит. В этой ситуации тоже бывает, что я его прощаю, но лишь с той целью, чтобы он пошел опять же в штаб и передал все вот это. И бывает, что я все-таки наказываю, то есть убиваю. Да, я снимаю тапку и убиваю. В чем суть? Я не убираю труп после этого. Я устраиваю показательную казнь. Потому что я уверен, что через некоторое время выйдет другой таракан. Увидит этот труп и воскликнет. О боже, он убил Томми. Ну или как их там зовут? И они провалят. Но самая частая ситуация бывает, э, я очень их боюсь. Ну, как-то, не знаю почему. И я просто захожу в ванну и делаю вид, что мы не виделись. То есть чувак, давай сделаем вид, что мы не виделись, ни для кого это не проблема. Я смотрю на него и понимаю, что он думает точно так же. Вот. Вообще это очень глупо разговаривать на секунду, но я вот разговариваю, не знаю зачем.